Всем привет, и я продолжаю проходить StarCraft Liberation. Вторая миссия называется «Грязные игры». Спасти некоторых невинных гражданских лиц от казни осколочными фракциями. Итак, поехали. Похвальная работа, полковник. Когда наши силы активно участвуют в гражданской войне, мы задали направление удара к высшей цели. Благодаря вашему первоначальному успеху я назначаю коллегу полковника работать с вами, мистера Теда Стилмана. Надеюсь, что ваше партнерство поможет нашим усилиям в этом конфликте. Получение входящего сообщения от полковника Теда Стилмана. Приоритет Альфа. Разговор с дьяволом. Я надеюсь, что это те отчеты фронтовых линий, которые я ищу. Извините, что прервал вас, джентльмены, но я приношу тревожные вести. 2 часа назад мы получили передачу от осколочных фракций, утверждая, что у них есть под стражей несколько невинных гражданских лиц. Они говорят, что если мы не выведем войска из провинции Нарайп, то они казнят всех. Они не установили крайний срок, что еще более нервирует. Да уж, немножко поторопился, ну да ладно. Матерь Божья! Мы не можем позволить себе покинуть Нерайп. Но они двигаются прямо на наши главные военные базы. Но если эти мирные жители погибнут из-за того, что мы их не эвакуируем, общественность утрет нам нос. Но на данный момент нам нужна поддержка населения, или осколочные фракции победят. Стилман, где наша ближайшая база с источником передачи? Я думаю, это Гаррисон 18. Это всего в миле от источника передачи. Хотя мы используем его только для тренировки морпехов, я думаю, что мы сможем быстро запустить для фронтовых операций. Сделайте это, полковник. Как вы знаете, Стилман не только опытный военный советник, он также опытный пилот стелса, поэтому он будет принимать ваши приказы в этой миссии. Мы будем обрабатывать процедуру эвакуации. Просто вытащите этих сельских жителей. Расходимся. Необходимо спасти гражданское население, перевести всех спасенных гражданских лиц к маяку эвакуации, и, соответственно, полковник Стилман должен выжить. Поехали. Предыдущая миссия была достаточно короткая, поэтому я не успел рассказать об истории данной игры, так скажем. Потому что сюжет этой игры развивается уже на заре оригинальной игры из первого Старкрафта. Те, кто не знаком с сюжетом, будет с трудом воспринимать ту информацию, которую я буду сейчас говорить. Потому что
многое будет просто, ну, непонятно. Поэтому те, кто не проходил, ну, оригинальный StarCraft, пройдите его, ну, или хотя бы посмотрите на ютубе на том же. Он есть в общем доступе на русском языке спокойно, поэтому не возникнет никаких проблем с этим. Сюжет этой миссии раскрывается таким образом. Все действия происходят на планете Сервон, где и начинаются главные действия наших героев. В прошлой миссии я освобождал депо снабжения, чтобы усиливать подкрепление военных Сервона. Я играю за республику этой планеты. Во главе ее президент Гарф и его верный помощник Тед Стилман, которого вы уже могли заметить. Он в виде стелса. И все, в принципе. Тут... как тут объяснить-то вам? Суть в том, что эта планета является, ну, убежищем конфедеративных войск, бывшей конфедерации, которая была свергнута Артурусом Менгском, если вы помните. И поэтому здесь была основана уже новая политическая партия такая, которая называется вот Республика Сервона. Еще я хотел бы сказать о двух особенностях данной кампании. Во-первых, в каждой миссии здесь отдельная музыка, кроме эпилогов, конечно. И я еще не зря сказал эпилоги во множественном числе, потому что здесь вам, как игроку, представляется выбор. В чем заключается выбор? В одной из миссий, уже практически в самом конце, будет предложен выбор. Сделать либо одно, либо другое. Что именно, вы узнаете позже. Соответственно, когда я буду проходить эти миссии. И, соответственно, благодаря этому выбору у вас будут две разные концовки. Вот такие вот две особенности данной игры. Вот эта миссия, в которую я сейчас играю, она не сложная. Хоть тут и против вас 3 противника, они не представляют серьезной угрозы. Как не хотелось бы на первый взгляд. У них общее развитие максимум по единице. То есть урон единица и защита единица. Как на технику, так и на пехоту. Так и на корабельную броню. Поэтому не стоит бояться. У вас будет техническое развитие максимум до 2. Так что вы будете в плюсе относительно противника. Ну, там уже на нас пытаются напасть. Ничего. Об этой карте, в принципе, говорить особо нечего. Она не трудная, это раз. Во-вторых, тут ничего такого опасного и серьезного нет, это 2. И в целом, она проходится несложно, хоть и будет это прохождение весьма небыстрое. То есть, может быть, больше получаса. Ну, в районе часа я попытаюсь пройти, если что. Самое главное сейчас выйти в танки, и все, в принципе-то. Так, ну ладно.
Все пока вроде более-менее хорошо идет. Не помешало бы еще вот так вот рабочих оставлять рядом с бункерами. Потому что мало ли что. Так. Это Стилман. Стилмана я не буду вообще никуда вытаскивать, потому что его потеря значит все, проигрыш карты. Не вариант вот просто так вот взять и проиграть. Учитывая то, что я хочу попробовать пройти без вообще сохранений. Так, еще рабочего не помешает. Так, атака. Будем играть через морпехов, медиков и танки. Постараемся, по крайней мере. Так, не то сделал, ну ладно, сейчас все исправлю. Фух. Так, тут где застрял-то? И кто ж там нападает-то все? Неугомонно так. Так, еще бы в одни бараки выйти. Неповадно было. В этой миссии ничего сложного нет. Поэтому не стоит бояться. То, что у вас даже 3 противника.
Самое главное, аккуратно танки подводить вперед, потому что мало ли что. И не держать их вплотную друг к другу. Потому что, опять же, мало ли что. Так, в академии надо вот так вот сделать. Все, в принципе, первая база, которая достаточно близко находится к вашей, уже осаждена. Ничего тут сложного, сверхъестественного такого нет. Самое-то главное, это аккуратно спускать с горы на землю народ. Так, так, так. Что-то на медиков-то я немного поскупился. Так, танк, давай-то ты меня не будешь водить вокруг да около. Так. Ну, как вы можете заметить, все более-менее идет благополучно. Ничего тут такого трагичного и тяжелого нету. Сразу хочу сказать, что из меня игрок не профессиональный. Я не профессионален в этом деле. Могу забыть какие-нибудь клавиши, установить или что-нибудь такое. Но тем не менее, у меня нет цели как-то профессионально и качественно пройти. У меня есть цель рассказать вам о сюжете этой игры.
Я надеюсь, у меня это получится именно таким образом, каким я и хочу себе это показать. Вам это показать, точнее. Самое главное это уничтожить все производящие здания, которые будут мешаться. И все, в принципе, это. Единственное, что тут может заставить задуматься, это раскачка на второй уровень. Дело в том, что научное это здание есть, а вот научных суден нельзя заказывать. То есть здание чисто для раскачки второго уровня. Но тем не менее это нужно. Я бы так сказал. А вот и не подрасчитал. Так, освободить-то освободил. Надо их еще эвакуировать. А, ну ничего, не беда. Так, тут надо барак расстроить и завод. Мне нужно прорваться вниз там, потому что... там, потому что лагерь зеленых. А с ними как-то конфликтовать не очень легко. Но тем не менее возможно. Упс. Там внизу, по-моему, производящих зданий нету, поэтому этот лагерь быстро пойдет. А нет, есть один барак, но это не такая уж и беда. Я бы так сказал. Сейчас будут еще они тут это народ подтискивать. Ну ладно. Так, надо еще атаку поднять. Так, давай сюда. Опс, многовато потерял.
Да, без медика это тяжко. Ну ладно, тут немного небрежно получилось, но... В целом не беда. Жить можно. А тебя сюда обратно можно. Кстати, прошу запомнить, вот у научных суден есть такая способность, которая называется облучение. Весьма опасная и зачастую попросту смертельная, потому что она наносит там, я честно не знаю сколько урона, но очень больно. И она только ультралиска сразу не убьет. Поэтому будьте бдительны. Если хотите, так скажем, выжить, то медики ваши могут вам помочь. Спокойно. Просто они могут восстановить. И все. Какие неугомонные это ребята. Так, уже заканчивается, ну и отлично. Самое главное, напоминаю, чтобы вы не потеряли Теда Стилмана, иначе, как бы вы далеко не зашли, придется начинать все заново. Если вы, конечно, предварительно не сохранились. Вот и подумайте, надо вам такое или нет. Поэтому меня не особо-то и интересует корабельная броня, потому что я через стелс это не играю. Самое удобное, что при всем при этом у меня у единственного танки в раскладном режиме только. Конечно, они у оранжевого есть, но он не пользуется особо-то, поэтому можно особо не переживать. Так, сюда, тебе сюда. Куда ж вы поехали-то? У них даже снайпера не имеют своих базовых способностей, которые должны иметь. Типа блокировка, там невидимость. Может быть имеют, но не пользуют.
Точнее, не успевает пользовать. Тоже безработные у меня сидят. Так, медиков побольше, мало ли чё. Ну и пущай корабельная броня тоже будет. Лишним, по крайней мере, точно не будет, я бы так сказал. Да и все, в принципе, что уж, 5 медиков-то за уши. А, он ослеплен, ну да. Ослепленных нежелательно вести вперед, потому что их радиус очень маленький. Я бы еще пару транспортов заказал. На всякий. Хотел бы еще сказать именно о осколочных фракциях. Напомнить точнее. Дело в том, что когда Сара Керриган уничтожила ОЗД на платформе Чара, то в финальном ролике вы могли заметить, что адмирал Дюгал просто застрелился, потому что он понял, что те земли, на которые он прибыл, они являются просто, ну, непокоренными. Их нельзя как-то ни покорить, ни подчинить, ничего такого. Масло масляное, конечно, но суть не в этом. Дело в том, что она вроде по сюжету-то и уничтожила весь флот, который отправился домой. Но как-то вот он не уничтожился, раз существует вот эта именно компания, потому что, так скажем, как объяснить-то вам? Просто именно вот остатки флота разделились на определенные фракции, которые воевали друг с другом. И, соответственно, они воевали и с республикой, которая вот была создана на Сервоне, бывшими конфедератами много лет назад. И эта война не утихает, она даже вот перешла в гражданскую, потому что и пленные, и все казнить на свете, и так далее, и тому подобное. Ничего хорошего, в общем-то, из этого не происходит. Так, надо еще вот так вот сделать. А где-то транспорт-то, вот он.
Так. А, не повезло. Ладно. Так, ладно, пусть тут барак стоит, а потом еще завод поставлю. Отлично. Так, еще медикам энергии накинуть, чтобы все нормально у них там было. А то 200-то им не хватит. Оп, не повезло медику. Ладно, это не беда. Ты высаживай давай. Самое главное, это вперед попробовать протиснуться. Со всеми вашими армиями, которые есть. Но вот таким образом у меня не особо все выживут. Ну, кто-то уже попытался у нас погеройствовать. В итоге не очень-то и получилось. Ладно, не беда. Так, почему? А, вот. Все. Не то нажал. Что, больше не получается, что ли? Ну, видите, у них тоже есть танки в осадном режиме. Но они не особо труда в этом, так скажем, показывают. Неприятно, но не опасно. Вот так вот. Надо как можно быстрее освободить еще. Так, ты давай иди стругай тогда эту туретку. Так, вот этого не надо. Ну, повезло. Не повезло. Ладно. Ничего, сейчас во всяком случае набьем. Так, это тоже туда раскинуть. Уже готов, да? Так, вам сюда нельзя пока. Походу всех сейчас своих танки потеряю попросту. Но постараемся этого не допустить. Так, а я что, вспышку не взял?
И тебе попросту нету. О, какой молодец. Ясно, собираем делов. Так, надо тут немножко поборзее быть. Совсем уже хватка теряется. Я ж тебя поймаю, научная суденышка. Самое главное, это не забывать гражданских освобождать. Остальное, в принципе, не важно. Что, танки-то здесь, что ли, собрались? Так. Нам самое плохое — это в осаду выходить. Хоть и ничего такого трагического нет. Так, или не выходить здесь, тогда... Тогда можно сделать один финт маленький, интересный. Тут вот так вот оставить народ. Этих вывозить потихоньку. И напасть со спины, так скажем. Пусть они здесь стоят, мучаются. Так, и ты тоже у нас ослеплен, да? Хватайте наглости-то, ну ладно. Так, куда все разбежались-то, алло? Просто можно напасть напрямую, как я вот сейчас показал. Именно вот через эту верхнюю сторону. А можно немножко схитрить. Ну, видимо, кто-то хочет у нас немного этот... Немного Рэмбо себя почувствовал. Так, стоять. Ну вот и все, в принципе. Буду осаждать тогда со спины. Так, ладно, повезло тебе.
Я тут немного задерживаюсь, потому что я тут немного глупость совершаю. Так. Что, не опускается, что ли? Ну-ка. Ну, видимо, придется потерять. Ну ладно. Во всяком случае, они не ожидают такого поворота событий. Надо еще вот этих вот транспортировать, в принципе, и все. Можно не беспокоиться уже. Самое главное, это те танки завалить, которые там стоят и мешаются. Так, где? Вот транспорты. Давай медиков. И вот так вот еще. В принципе, их главная база уже в осаде, как вы можете заметить. Поэтому уже ничего серьезного здесь не будет. Так. Вот. Ты еще не мой, да? А где у меня рабочий-то вообще? И где этот Стилман у меня? Что-то я вообще потерял его. Ладно, жив и хорошо. Вот и все. Блин, этот скорпион мешается. Опа.
Погиб гражданский, это уже нехорошо. Нельзя такое допускать. О, не то сделал. Тихо. Блин. В принципе, у них больше ничего такого серьезного нету. Но я бы еще бы немножко подумал бы тут. Так. Так, на еще это научное судно завалить, потому что оно будет мешаться мне. Видимо, от парочки-то убитых ничего такого и не будет, но это хорошо. То парочку потерял случайно на минах. Так, у вас уже ничего нету, ну тогда идите сюда. А ты иди сюда. Осталось садить последнюю базу у оранжевого игрока. И все, в принципе. Она доставит немного неприятностей. Но она не смертельная. Поэтому желательно над ней так хорошечно поработать. Так, что туда-сюда пущай будет. Так, зачем мне так мучиться, если можно вот так вот. Бараки да завод. Да уж, тут как-то не вылезть. Сейчас придумаем что-нибудь. Тут еще вон сколько войск просится повоевать. Ничего, сейчас все сделаем. Идите сюда. Так. Тихо. Ну и все, в принципе, ничего такого серьезного тут и нет. Так, тут все уже почти. Так, еще один транспорт. Куда поехал? Ладно.
Так или иначе, вам придется хорошенько потрепать противника. А точнее, его полностью убить, скорее всего. Потому что иначе-то никак. Так, где тут еще гражданских нет? Где-то здесь еще были гражданские. Все, вот сюда еще осталось ездить. Так. Надо туда привезти кого-нибудь. А, вот. Ну, видимо, все. Спасибо за спасение. Мы были уверены, что эти осколочные фракции наверняка убьют нас. Что им теперь нужно? Ну, видите ли, они пришли с большим контингентом войск и окружили нас всех. Сначала мы думали, что они были на наших шахтах и нефтеперерабатывающих заводах, но затем они начали допрашивать нас о наших военных позициях и так далее. А что вы им сказали? Ничего. Наша обязанность перед республикой представить технологию для использования минеральных отложений и смолы. После того, как они обнаружили нас, говорящими о древесине, они приказали добывать руду. Они начали добывать веспенгаз и минералы на любом из своих кораблей. Все это время они угрожали, что казнят нас. Перевод неточный, потому что и описание неточное. Понимаю. Ну, вы все хорошо служили республике, не раскрывая никакой информации, которая могла быть вредной или опасной. После того, как мы закончили расчищать осколочную фракцию из этой области, ваши деревни и дома будут возвращены вам. Если вы желаете, здесь будет размещен небольшой отряд солдат, чтобы защищать вас, пока этот кризис не закончится. Да, сэр, вон, Севрон, Севрон. Хе-хе, ну спасибо. Но слушайте все, вы все равно попадете на борт кораблей. Внутри поддержка – это деньги, с которыми вы продержитесь некоторое время. Корабли отправят вас в Форт Кадари, где вам будет представлено жилье, которое обеспечит ваш комфорт, пока вы не вернетесь в свои дома. Корабль Хоукай, приготовьтесь к отъезду. Пристегивайтесь, ребята. Прекрасная работа, полковник, но я полагаю, что там очень часто действуют осколочные фракции. Хотя моя логика говорит мне, что ничего страшного в этом нет, мой инстинкт подсказывает мне, что здесь что-то не так. Ах, совсем забыл. После всего этого, мне кажется, стоит выпить пиво. Присоединитесь ко мне, полковник. На этом карта закончена. Всем спасибо за внимание. Всем пока.